Всем привет, ребята! Я Амелия, и вы на моем канале. Спускайся под видео, нажимай красную кнопку подписаться. Сегодня у нас такая распаковочка яичек. Здесь у нас юникорн, а здесь Kids Dome. Итак, начнем мы открывать эньки-беньки ели вареньки. Начнем с юникорна. Это мы отложим и начнем распаковочку. Начнем с яичка вот этого. Откроем. Так. Ух ты, как тут все интересно. Открываем. Давай же ты, что, лопаться не хочет. Вот. Здесь конфетки, мне интересно. Карточка с лабиринтом и игрушка. Вот такая вот красивая единорожка с розовым рогом. Я очень люблю этих единорожек. Все, она полетела. Поехали дальше. Вот такое вот яичко. Посмотрим, что тут. Так, открываем. Единорожка, давай. Ух ты! Здесь такая вот фиолетовенькая. Смотрите, это две сестры, они любят друг друга. Здесь тоже карточка с лабиринтом и конфетки. Дальше. Единорожки пускай постоят вон тут. Теперь другое яичко. Посмотрим, какой сюрприз здесь попадется. Открываем упаковочку. Открываем. Ой, тут повторочка, близняшки. Но ничего, будут еще другие единорожки. Следующее яичко. Так, вот. Начнем. Ой, что-то неудачно. Попробуем еще раз. Так. Да что ж такое-то, не хочет вылезать. Но ничего, мы ее вытащим. Все, вытащили. Карточки, конфеточки, это неинтересно. Вот, еще одна синенькая единорожка. Поставим дальше следующее яйцо. Посмотрим, что за секретный сюрприз здесь. Раскрываем. Это что ж такое-то? Почему они не хотят открываться? Открываем. Ой, здесь опять повторочка. Да сколько можно? Уже так много у нас этих единорожек. Последние здесь. Так, открываем. Открываем. О, здесь уже красная. Какая красивенькая. Положим. О, смотрите. Здесь выглядит круто. Так, начнем дальше. Следующее яйцо. Ух ты, здесь фиолетовенькая. Какая красивенькая единорожка и такая сладенькая. Очень крутая. Посмотрим, что дальше. Что нам попадется. Открываем. Так, давай. Все. Так, здесь у нас еще одна повторочка. Ну ничего, будут еще другие. Так, посмотрим, что тут у нас. Какая единорожка. Посмотрим. Так. Единорожечка летит к нам в мою коллекцию. Еще одна красивая. Так. Вот такие вот игрушки попались нам в юникорн сюрпризах. Здесь есть голубые, фиолетовые, есть много повторов, но это не беда, подарю подружкам. И здесь есть только одна, единственная розовенькая пони. Она будет их королевой.
код мы открыли, теперь будем открывать Kids Doll. Здесь есть формочки, пластилин и конфетки. Не терпится их открыть. Приступим. Так. Ух ты, как тут много всего. Формочка в виде звездочки. Пластилин желтый, зеленый и синенький. Конфетки. И еще одна формочка, самолетик. Откроем пластилин, посмотрим, какой он. Какой красивый цвет. Мягкий. Хороший. Давайте дальше открывать. Яичко, сюрпризик. Открывайся. Я все равно тебя открою. Так. Здесь есть бабочка. Цветочек. Пластилин тоже синий, зеленый и желтый. И конфетки. Следующий. Открываем. Посмотрим, что же там. Открывайся, яичко. Оп. Здесь синенький, желтенький пластилин. Конфеточки. Так. Дальше еще вот такое вот сердечко. Потом еще зеленый пластилин. И еще один цветочек. Так. Следующее яйцо. Откроем. Здесь тоже зеленый, синий. Дальше. Еще желтенький пластилинчик. 2 звездочки. Формочки. Вот такие вот красивенькие. Ну и конфетки. Следующий. Так, желтенький, синенький и зелененький. Конфетки. Ух ты, здесь есть стрекоза формочка. И это кто? Это кролик. Да, кролик. Следующее яичко. Формочка, так тоже стрекоза. Еще одна стрекоза. Конфетки. Желтый, синий и зеленый пластилинчик. Смотрите, как много у нас пластилинок попалось. Здесь у нас еще формочки, звездочки, сердечки, самолетики, кролики. Много-много формочек. Ну и как же без конфеточек? Очень много конфет. Я только что поняла, ребята, что это не кролик, а вот такие вот красивые вот пальчики. Смотрите, наша распаковка подошла к концу. Здесь есть единорожки, формочки, пластилин и, конечно же, куча конфеток. Уи! Если тебе понравилось мое видео, ставь лайк, подписывайся на мой канал. Пока-пока!